Привет, Нино. Мы очень рады, что ты согласился дать нам интервью, и надеемся, что все пройдет хорошо, и тебе все понравится. Merci beaucoup d'être là. Nous sommes contents de t'avoir ici. Привет. Итак, вы уже не первый раз в России. Ce n'est pas la première fois que tu es là. И какие эмоции и чувства вы испытываете, когда приезжаете в Россию? Et qu'est-ce que tu ressens que tu viens en Russie? Quand tu viens, qu'est-ce que tu ressens? Malheureusement, à chaque fois que je viens en Russie, c'est en hiver. Donc ce que je ressens en premier, c'est le froid. Первое, что я чувствую, когда приезжаю в Россию, это холод. У нас немножко так прохладно на улице. Это, конечно, температура. Et deuxièmement, c'est le contraste avec la chaleur des gens. Là, je viens de faire un concert à Moscou et les gens étaient très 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 chaleureux. Le concert est en deux parties et première partie très attentif, deuxième partie très chaleureux. И, конечно, наш менталитет, который немного разный, и наш характер, даже те люди, которые в Москве были, и которые у нас в Екатеринбурге, отличаются по характеру. Очень хорошо и тепло на меня встречали в Москве, и я надеюсь, нас также встретят в Екатеринбурге. Et après, ce qu'il y a en plus, c'est les immeubles majestueux, la grandeur de tout est énorme. Moi, je viens d'un petit pays, Portugal. И, конечно, здания, которые в России, мне кажется, они такими огромными, такими магическими, такими невозможно большими, что это очень отличается от тех зданий, которые у нас в Португалии. Они очень маленькие, очень такие скромненькие, а в России все так монументально. Я знаю, что вы участвовали в Евровидении в 2005 году, и в связи с этим у меня вопрос. Je sais que tu participais à l'Eurovision en 2005. И в связи с этим у меня вопрос, как помог вам этот конкурс? И этот конкурс все-таки сейчас про музыку или уже нет? Et la question est, est-ce que cette émission elle t'aidé dans ta carrière? L'Eurovision, c'était une aventure incroyable, bien sûr. Это было невероятно, это было прекрасно, это было необычно. Parce que tu as 3 minutes pour défendre un titre. У тебя всего лишь 3 минуты для того, чтобы защитить твою страну, твою песню, которую ты исполняешь. Et c'est une expérience assez unique. Это как бы уникальный случай, когда ты можешь себе что-то доказать и публике что-то доказать. Il y a vraiment beaucoup de gens derrière l'écran. Очень много народу на тебя смотрит, очень большая такая энергетика, очень так все необычно. Et je pense que ça m'a apporté quelque chose personnellement. Je n'ai pas ressenti de différence avant et après, contrairement à The Voice. Я не почувствовала большую разницу после Евровидения, потом до голоса тоже не почувствовала. Для меня это как бы передача, как и все остальные. А все-таки конкурс это про музыку или не про музыку? Est-ce que c'est tout honnête dans Eurovision? Est-ce que les chanteurs sont gérés honnêtement? Est-ce que c'est toujours la musique qui compte avant tout ou est-ce que c'est autre chose? Moi, ce qui m'importait le plus, c'est de défendre la chanson au mieux. Après, je sais qu'il y a des préférences entre pays qui votent pour d'autres pays, toujours. Mais ça fait partie du concours. Les concours, c'est toujours comme ça. Все очень, на самом деле, неоднозначно, как бы. Каждый защищает свою страну. Да, это о музыке, все поется, все, но это дело вкуса каждого. Каждый выбирает то, что любит больше. Хорошо, идем дальше. Когда вы были в Москве, Quand tu étais à Moscou, вы принимали участие в одном из шоу на федеральном канале в России. tu avais participé à une émission qui s'appelle Давай поженимся, on va se marier. Tu te souviens de ça? Да, и хотелось бы узнать ваши впечатления от этого шоу. Все-таки это федеральный канал в России, один из самых известных и популярных. C'est comme par exemple le TF1 en France, c'est la chaîne très très connue. Donc on a envie de savoir qu'est-ce que tu ressens ici, comment ça s'est passé, est-ce que c'était cool ou pas. Voilà. C'était vraiment très, très drôle. Это было смешно. Согласна, это очень смешно. Parce que c'était pareil, je ne parle pas russe, donc quelqu'un était à côté de moi pour traduire tout. Так как я не говорю по-русски, был переводчик, естественно. Donc c'était
compliqué, mais c'était drôle en même temps. Было сначала сложно, но для меня это было так как-то забавно поучаствовать в такой передаче, которых нет на самом деле у нас в Португалии. J'attends toujours que la chanteuse me rappelle. Я все еще жду, когда эта певица, которая участвовала, позвонит мне. А она понравилась вам? Ну, внешне, внутренне? Est-ce que tu as bien aimé le look, cette fille? Elle est magnifique. Она была прекрасна, потрясающая. Très jolie. А как-то Очень красивая. после передачи вы с ней общались, пока вы были в Москве? Et après l'émission, est-ce que tu gardais la relation avec elle? Est-ce que tu avais participé à quelque chose du moment? Non. Нет. No. C'est pour ça que je dis, j'attends toujours qu'elle m'appelle. Поэтому я говорю, я все еще жду, когда она мне И на, позвонит. и на концерте, C'est une blague, c'est Quand- une blague. Это шутка. на концерте вы не были у нее. Tu as jamais venu au concert pour cette chanteuse? Non. Je ne connaissais pas et je ne l'ai jamais revue après. Он ее не знает, в принципе, я думаю, как бы я тебе Да. скажу, что это была всего лишь игра. Ну, вы сказали, когда как раз во время съемки этой программы, вы сказали, что когда вы были молоды, у вас была влюбленность. Tu avais dit pendant l'émission que tu étais amoureux quand tu étais jeune à l'époque. Donc tu avais aimé une fille. И сказали, что вы бы не смогли простить измену. И в связи с этим у меня к вам вопрос. Il t'avait dit aussi que tu pardonneras jamais quand ces personnes elles te trompent, quelqu'un qui te trompe. Вопрос. La Вот question est, сейчас, уже прожив, ну, как определенный период жизни и много чего увидев, вы бы смогли это простить или все-таки так же нет? Как были maintenant tu as vécu plein de choses de la vie, il est passé. Donc, qu'est-ce que tu penses de cette situation à ce jour-là? Est-ce que tu peux En fait, pardonner quelqu'un? je pense pas avoir dit que je ne pardonnais pas, je pardonne facilement. Я прощаю очень быстро, возможно, меня не так поняли, Un peu trop. даже очень быстро. Mais maintenant, cette personne est mon amie. Enfin, on ne se voit pas parce qu'elle habite en Thaïlande. Сейчас этот человек просто мой друг. Мы не часто видимся, потому что она живет в Таиланде. Mais on garde de bons contacts et on serait content de se revoir aujourd'hui. И я, конечно, хочу ее увидеть, и мы перезваниваемся, но уже как друзья. Je finis toujours par retenir que les bonnes choses. Я всегда оставляю хорошие воспоминания о любом человеке. Это правильно. Это верно. C'est bien. Я посмотрела ваши социальные сети, и там были обсуждения ваших поклонников, поклонниц в частности. J'ai regardé les réseaux sociaux. По поводу вашего роста и вокального Et диапазона. les gens se communiquent et parfois des questions qui posent des filles. Quelle est ton taille, par exemple? Est-ce que tu es 1m70? Est-ce que tu es 1m75? Quelle est ton taille? En vrai? Souvent, quand les gens veulent savoir des choses un peu sur ma taille, ils vont sur Wikipédia, sur Internet. Я думаю, вы правильно зайти в Википедию и посмотреть. Tu veux savoir ma date de naissance, tu tapes sur Internet, tu trouves tout. Зайдите, посмотрите в Википедию, посмотрите мой рост, вес и все остальные данные. Просто многие поклонницы, особенно поклонницы ваши, считают, что это неоднозначно и сравнивают ваш рост и вокальный диапазон с другими исполнителями. Собственно, поэтому я и решила задать вам этот вопрос, чтобы вы им ответили, но сейчас мы ему можем сказать, чтобы они посмотрели в Википедии. J'ai bien compris ton réponse et je dirais qu'il vaut mieux aller à Wikipédia. C'est quand même plus pratique. Oui. По вашему мнению, какая страна наиболее благоприятна для жизни? Ну вот вы так много путешествуете, я думаю, что уже можете сказать свое мнение, где комфортнее всего жить. Et comme tu voyages beaucoup, tu sais tous les pays presque dans le monde entier, quel est ton pays préféré, où tu as envie d'habiter, où tu as envie de passer ta vie? Moi, depuis toujours, j'ai habité ailleurs qu'au Portugal. Я очень много путешествую действительно по разным странам, редко бываю в своей собственной стране, в Португалии. Et depuis mes 12 ans, en fait. С 12 лет я путешествую. Et le problème, c'est toujours partir en vacances, mais où? Parce que la préférence, c'est le Portugal. Toujours rentrer au Portugal parce que c'est notre pays, que ça nous manquait. Donc on rentrait toujours au Portugal. Я люблю свою страну, и где бы я ни путешествовала, мне всегда хочется вернуться к себе домой, в Португалию. Но это нормально, потому что это мои корни.
Я там родился. Parce que c'est un pays où il fait bon vivre et мне le хорошо temps там. est И я бы хотела bien. там жить. Les gens sont Да. gentils. Все-таки хорошо дома. C'est toujours mieux à la maison, on se dit. Хорошо дома. Хорошо Хорошо дома. дома. Mais aussi, mais honnêtement, ce que je préférais, c'est un endroit où je n'ai pas besoin de vêtements, de juste un t-shirt, un short et la plage. Я предпочитаю, конечно же, не одеваться слишком тепло, как у нас, допустим, одеваются, и жить в какой-нибудь стране, например, в Португалии, но уже в шортиках и футболочке, где не требует много Et la одежды. plage. Да, пляж, согласна. конечно же, и В море. России очень холодно, особенно Ici, на Урале и в il fait très Сибири. froid ici. Notamment dans la Sibérie, ici, Oui. là. On Je est ne vraiment... pourrais pas habiter ici, je pense. J'ai besoin de chaleur. Здесь для меня, конечно, прохладно, не так, как у меня в Португалии. Были ли у вас моменты в вашем творческом пути, что вы хотели, вот все, больше не буду этим заниматься, вот хочу просто жить и не петь, не выступать, вот просто без Est-ce que каких... tu as vécu le moment que tu dis, ça y est, je suis fatiguée, j'ai plus envie de chanter, j'ai envie de me reposer, ça y est, stop, hein? Oui, il y a des moments où on a envie de lever le pied. Et là, ça fait un moment que j'ai levé le pied, justement. Есть такие моменты, они происходят достаточно часто, когда ты хочешь остановиться и все бросить. Je prends mon temps plus pour moi et pour ma mère. И я останавливаюсь и занимаюсь семьей, потому что у меня мама, которую очень люблю, и провожу с ней время. Тогда я отдыхаю мысленно, морально. Nous avons perdu mon père il y a un mois et demi. Donc, Я недавно потеряла отца, месяц назад. C'était son anniversaire lundi. Malheureusement, il n'a pas 9 числа был его день рождения, но вот впервые в жизни я провел его один, без отца. Et donc maintenant, j'essaie de prendre du temps. J'avais déjà prévu ces concerts en Russie, donc je suis venu parce que c'était prévu. Mais je prends un peu plus de temps maintenant pour moi. Мне хочется побыть одному, да, мне хочется провести время для себя, но так как я обещала, что приеду с концертами в России, я здесь и я пою для вас. Скажите, вы наблюдаете за российскими исполнителями? Est-ce que tu regardes un peu les chansons russes, les chanteurs russes? Je ne connais vraiment pas beaucoup Нет, les я chansons. Практически не знаю, к сожалению, практически не смотрю. Один российский продюсер и композитор Максим Фадеев, он достаточно популярен у нас в России и сейчас сотрудничает и с иностранными звездами, сказал такую фразу, что Un producteur russe qui s'appelle Maxime Fadeev, il est hyper connu. Un jour, il avait dit, сказал такую фразу, что музыка — это голос Бога. la musique, c'est la voix du Dieu. И он считает, что артист и певец — это в первую очередь тот, кто доносит людям звук Бога. Вы согласны с этим? Действительно ли на артистах лежит такая миссия? Pour lui, l'artiste, c'est le seul qui représente le Dieu, puisque le Dieu donne la voix. Oui. Est-ce que tu es d'accord avec cette phrase-là? Moi, je suis plus terre à terre. Terre à terre, je suis plus les émotions directes. Он больше на эмоциональной основе, не сколько голос, сколько эмоции. Je crois qu'on a la chance de pouvoir toucher les gens avec la voix. У нас есть действительно эта небольшая власть, когда ты своим голосом можешь затронуть сердце человека, сердце зрителя. Et à chaque fois que je chante, je pense surtout à comment je peux toucher la personne qui écoute. И каждый раз, когда я пою, я всегда хочу затронуть это сердце зрительское, и мне хочется донести свою мысль, свои чувства и свои эмоции. Réveiller toutes ces émotions, lui donner envie de pleurer, lui donner envie de danser, lui donner envie d'être amoureux. Мне хочется, чтобы люди танцевали, плакали, смеялись, чтобы они получили от меня эти эмоции. Et voilà, это моя задача. C'est ma mission. Это моя задача, это моя миссия. А насколько для артиста тяжело отдавать? Но все равно концерт — это энергетическая отдача своему зрителю. Насколько это тяжело, особенно если, например, концерты идут подряд? Est-ce que c'est vraiment difficile de participer à cette énergie, émotion, tout ça, parce qu'après le concert, tu es quand même fatigué. Donc, comment tu te remets en forme? C'est comme après une séance de sport. Это как после сеанса, там, не знаю, после бега или после спорта. Это всегда такая ou après avoir fait l'amour,
Tu as la sensation d'avoir fait... Это обычно, когда ты спортом позанимался, у тебя такое расслабление потом после этого идет. Твое тело расслабляется. Точно так же после концерта. Ты сначала напрягаешься, потому что ты поешь, ты отдаешь свою энергию, но потом все восстанавливается. Ты чувствуешь себя хорошо на самом деле, очень комфортно, очень так позитивно. Et plus tu es fatigué après, plus tu as la sensation d'avoir bien fait ton travail, d'avoir tout donné. Больше ты затрачиваешь энергии, больше ты потом ее получаешь, восстанавливаешь. Mais c'est vrai que quand ça devient très intensif, c'est là, comme tu disais tout à l'heure, ça peut être fatigant et ça peut devenir difficile aussi. Это может быть действительно тяжело, да, это тяжело, но это того стоит. Je veux dire, quand je le fais 5 fois par semaine, tout le temps, c'est fatigant. Конечно, когда несколько раз там, спортом занимаешься на неделю, ты устаешь, но потом энергетика, она возвращается. Donc on a toujours besoin de temps pour récupérer l'énergie. Нам нужно время, чтобы это все восстановить, но я беру свое время и я восстанавливаюсь. Хотела вас спросить, а какой самый запоминающийся момент был на «Голосе»? Et quel est ton moment préféré au The Voice? Ah Quand ça a été fini. Практически, когда он закончился. Можно было выдохнуть так. Можно было расслабиться, думаю. Ouais, c'est très stressant. Это очень, конечно, на нервах, все на нервах. А как вы думаете, такого формата шоу это действительно путь для каких-то малоизвестных артистов, которые вот только получили, может, какое-то музыкальное образование или которые его не имеют вообще? Est-ce que l'émission comme The Voice, par exemple, elle est très bon chemin pour les artistes qui n'est pas très connus, par exemple, ou peuvent avoir plus de carrière après et de chemins, les portes qui s'ouvrent de partout, par exemple, comme ça? Oui, contrairement à l'Eurovision, pour moi, The Voice a été un catalyseur, je ne sais pas si tu sais dire ça. Для меня голос это даже, наверное, больше, чем Евровидение, в котором я участвовал. Для меня это открытие всех дверей, грубо говоря, с голоса. Après The Voice, les producteurs ont eu plus confiance en moi. Есть очень много продюсеров, которые приходят туда. И после голоса, например, меня заметили, стали приглашать чаще. Et j'ai bien sûr eu plus de contrats, mais surtout mieux payés. У меня было больше творческих возможностей, и, конечно же, зарабатывал тоже больше после голоса. То есть статус поменялся. Вот, если не секрет, сколько составлял ваш гонорар после голоса? Si c'est pas le secret, à combien tu t'es payé la somme? Pour The Voice? Après le The Voice, c'était le contrat après concert? Ça dépend. Ça dépend beaucoup du contexte. В зависимости, какое мероприятие, в зависимости, как это все, где я пою и что я пою. Ça peut être и по количеству времени. Si c'est un petit concert... Если какой-то небольшой концерт, например, je ne peux pas demander très cher. Я не беру большую сумму, то есть я не спрашиваю там. Si c'est un très gros concert, если это большой концерт такой, глобальный, то, конечно, сумма моего гонорара повышается. Есть ли сейчас артисты, с которыми вы бы хотели записать дуэт? Est-ce qu'à ce moment, quelqu'un, chanteuse ou chanteur, avec qui tu peux faire le duo? Un duo? Chanter, voilà. Ah. Par qui tu es intéressé, par exemple? Damien? Дамьян Сарг. Дамьян Сарг, это тоже, так добавлю, артист мюзиклов, который играет в «Ромео и Джульетте», который играет в «Трех мушкетерах». Вот с ним бы я бы хотела... Ромео dans Ромео и Джульетте. Да, он, конечно, главный герой «Ромео и Джульетты», который скоро приедет в Кремль. Это его друг. Mon partenaire dans Latin Lovers. Который спел с ним в Latin Lovers. Если вы помните, была такая группа. Mais sinon, sérieusement, si je pouvais, Jessie J ou Beyoncé. Да, но если бы так, Джесси Джей, конечно, это моя любимая исполнительница. Я бы с ней очень хотел спеть какую-нибудь красивую песню. Вот. А какую, например, если бы вот... Quelle chanson, par exemple? Она предложила. Imagine, elle te propose, oui, j'ai envie de chanter avec toi.
Running from myself no more. Wake up voice. Я только разогреваюсь. Скажите, вот Dites-moi. все-таки вы бы хотели обрести семью? Насколько я знаю, что у вас нету жены, вы не женаты. Je sais que tu es pas mariée. Est-ce que tu as envie vraiment de créer la famille? Avoir une femme, avoir les enfants, et s'installer dans la vie? C'est une question très indiscrète. Это очень такой вопрос личный, я бы так сказал. Я о нем мало говорю. Mais Но c'est difficile. Pardon, j'ai mal au dos. C'est difficile parce que много je сложного trouve в qu'on этом vit мире. dans un monde très compliqué pour les futures générations. Мы живем в очень сложном и тяжелом мире для нашего будущего поколения. Согласна с вами Je suis absolument абсолютно. d'accord. À tous les niveaux. Во всех направлениях, во всех ситуациях. Là, si on regarde le coronavirus, par Сейчас мы exemple, говорим о коронавирусе, par exemple. Да. c'est le résultat de beaucoup d'années de vaccins. Это то, что раньше вакцины, раньше не было прививок, и вот это все, возможно, из прошлого тянется. En Прошлой France, un enfant jusqu'à 1 an et demi Во Франции ребенок до 1,5 лет reçoit 40 doses, получает 40 прививок 40 doses différentes de vaccins разных вакцин avec de l'aluminium dedans. с алюминием, с разным количеством химических элементов. Ужас. Le corps n'est pas fait pour avoir de Тело l'aluminium. не готово к таким экспериментам. Et la façon de faire des vaccins, par exemple, c'est un exemple. La façon de faire des vaccins, ça ne fait que augmenter la résistance des virus à longue. Я считаю, что вакцины, наоборот, провоцируют различные вирусы. Да, я с вами Если- соглашусь, и в России точно так же. Et si tu ne vaccines pas ton enfant, il n'a pas le droit d'aller à l'école. Если ты не прививаешь своего ребенка, не делаешь вакцину, то значит у тебя нет возможности привести его в школу, потому что во Франции школа начинается с 3 лет. Ты обязан сделать прививку. Обязательно. То есть Et это c'est un exemple pour tout le reste, ce qu'on mange, ce qu'on respire, ce qu'on boit. то же самое могу сказать о еде, о чем мы едим, то, что мы выпиваем. Это то же самое, немного... Peut-être Это un jour важно. j'adopterai un enfant, ou deux, ou trois, je sais pas. Возможно, когда-нибудь я хочу взять себе ребенка на... адаптировать. Я поняла, что он имеет в Pour виду. au moins l'aider à avoir un futur meilleur, mais je ne peux pas moi dire. Из детдома, да, хочет ребенка из детдома взять. Я вас понимаю, у меня у самой есть сестра, которая, ну, скажем так, не совсем не родная. Elle te comprend parce qu'elle a une sœur qui n'est pas de sœur à elle-même, c'est-à-dire que Adopter. adoptée. Yes. Donc elle te comprend bien, Mm. tu vois. Скажите, вот вы сейчас начали такую тему, что вакцины. Можно ли сказать, что современные люди, изобретая все новые вещи, какие-то, не знаю, те же смартфоны, сами себя таким образом убивают? Est-ce qu'on peut lui dire à ce moment que nous, on invente plein de choses de notre génération, l'iPhone, etc., etc. Est-ce que c'est mauvais pour les générations futures, pour nous? Est-ce que ça ne détruit pas notre santé, notre futur, notre existence? Je pense qu'il faut faire bon usage de toute chose. Je pense qu'il faut savoir utiliser les choses. Нужно просто правильно это использовать. Parce que c'est positif et ça peut être très négatif. Это, конечно, и есть позитивные моменты, но есть очень действительно негативные вещи. C'est comme tout. Нужно правильно этим пользоваться, нужно всего в меру. Les voitures électriques, c'est bien, mais c'est pas bien. Это как машины на электрической основе, которые без газа, без всего. То же самое, это и хорошо, и плохо одновременно. Il y a toujours un côté positif, mais il faut savoir utiliser les choses et il faut éduquer les gens. Нужно воспитывать поколение, нужно им объяснять, нужно им давать правильное определение. Нужно просто не перебарщивать, грубо говоря. C'est comme tout. Tout ce qui est en Во excès. всем. А скажите, у вас есть произведения, которые вы читаете? Может, перечитываете? Est-ce que tu as quelque chose qui te plaît plus, comme quelques écrivains, une poésie?
livre que tu aimes. Mon père était écrivain et poète et traducteur. Мой папа был писателем, поэтом и переводчиком. Un homme de lettres très, très reconnu au Portugal. Писателем, который был известен в Португалии. Malheureusement, je ne lis pas de livres. Но я не читаю книги, я не читаю. Non, je lis, je m'informe sur Internet, sur les choses, je suis très curieux de Я tout. больше в интернете копаюсь, там и какие-то статьи еще, но я не Je читаю suis книги. curieux des choses, j'aime bien apprendre. Я любопытен, но книги это не совсем мое. C'est l'avantage d'avoir Internet, ça, pour ça, c'est bien parce que tu veux savoir quelque chose, tu fais une recherche et tu peux trouver des réponses. Я как-то быстренько в интернете, что мне нужно, я так найду за 5 минут и почитаю, если мне это интересно. Avant, dans les années 80, on restait sans savoir, dans Например, l'ignorance. в 80-х годах у нас этого не было, интернет был не очень популярен, и тогда, да, возможно, можно было бы книгами Il пользоваться. fallait aller à la librairie, à la bibliothèque. Можно было идти в библиотеку и читать, выбирать, но это время занимает, да? Ou demander à ton père, quelqu'un. Либо спрашивал своего отца, как там, что. Самая сложная роль в мюзикле для вас какая была? Pour toi, le rôle qui est beaucoup plus difficile dans les comédies musicales, c'était qui ton personnage? Que tu pas, dans qui c'était dur d'entrer dans sa peau, c'est-à-dire que Pour moi, Mozart, c'est un rôle très difficile, je trouve. Наверное, Моцарта. Когда я играл Моцарта в рок-опере Моцарт. А в чем была сложность? Pourquoi elle était difficile pour toi? Parce qu'il y a une folie dans le génie et В этом гении было много безумия, в этом человеке, в этом персонаже. c'est une folie И это безумие très subtile. C'est pas un fou, mais c'est quelqu'un qui a des visions. Et là, il sait ce qu'il veut. Il est loin d'être fou, mais il y a une folie en lui. Он как бы был не открыто сумасшедшим, но скрыто сумасшедшим. И это было сложно показать зрителю его внутреннее состояние, его внутреннее безумие, чтобы зритель понял, какой Моцарт на самом деле. Но он был действительно не положительный персонаж. Можно ли сказать, что безумство и гениальность — это две стороны одной медали? Les folies et le génie, est-ce que c'est une seule médaille? C'est-à-dire qu'est-ce que c'est? Il y a beaucoup de sortes de folie, beaucoup de sortes de génie, il y a beaucoup de gens, beaucoup de choses très différentes, comme beaucoup de sortes de joie. Il y a beaucoup de façons d'être fou, il y a beaucoup de façons d'être génial aussi. Есть много возможностей сказать, что ты гениальный, есть много возможностей сказать, что ты сумасшедший. Et c'est, encore une fois, c'est l'équilibre et le mélange de ces deux sentiments-là qui est pour moi difficile à aller chercher dans Mozart. Et il passe de 17 ans à 35 ans pendant le spectacle. Во время спектакля у Моцарта меняется возраст. Он начинает с 17 лет до 35, его состояние, его внутреннее мышление меняется. И это было нужно было показать. Поэтому это было непросто. В этом заключалась сложность этого характера, этого человека. Et donc il y a une évolution dans la folie aussi. И также он прогрессировал в своем безумии, в своем внутреннем психическом состоянии. Можно ли сказать, что некоторые артисты, особенно театра или кино, могут сыграть достаточно знаковую в их карьере роль, но при этом повторить судьбу своего героя? Est-ce qu'on peut le dire parfois que quelques artistes de comédie musicale, un artiste de théâtre ou du cinéma, un jour interprète un rôle, un personnage, et après il suit le même destin? Oui, oui, Да. ça arrive. Да, это может такое быть. Oui. Je pense que oui. Il y a beaucoup de gens qui ont... c'est parfois difficile quand tu joues un personnage pendant assez longtemps. И бывает очень сложно, когда ты играешь один и тот же персонаж какое-то время, De ressortir du personnage dans ta vie de tous les jours. выйти из этого персонажа. То есть ты постоянно находишься в этом состоянии, вот ты его везде ощущаешь, чувствуешь. И ты не можешь снова стать собой и как бы отвлечься. Ты постоянно находишься в этом состоянии. Такое происходит часто. Dans un film, un acteur travaille pendant quelques mois
в каком-то фильме был актер, который много времени работал над персонажем. Dans une pièce, dans un musical, dans une pièce de théâtre, un artiste peut jouer pendant des années. Он может играть даже много-много-много лет одну и ту же роль. Et par exemple, Mozart, Например, Моцарт, le personnage, le chanteur principal de Mozart, главный герой, que je remplace, которого он иногда заменяет, в дубле играет, да, вот. Lui, c'est vraiment... je pense que déjà, il était un peu comme ça. Michelangelo. Oui, Michelangelo Conte. Et il a gardé ce personnage et il est lui. Например, вот его главный герой Моцарт, да, рукоперо Моцарт, Микеланджело ла Конте, или déjà он был не совсем в своей, как сказать, он был немножко уже нестабилен, эмоционально нестабилен, и когда он начал играть этого героя Моцарта, реально он вошел в роль и уже не мог из нее выйти. И на протяжении нескольких лет он в это состояние он сохранил, перенес это в жизнь. Ce qui le rend d'autant meilleur sur scène. И да, и вот это вот его безумие, скажем так, переходит в жизнь. В жизнь. Да. А вам не страшно было, что вы можете стать заложником одной роли, например, роли Моцарта? Est-ce que tu n'as pas eu peur de garder une rôle, par exemple Mozart, et ne pas interpréter autre chose, de toujours être Mozart? Non, mais moi j'ai souvent eu la chance de ne pas être un rôle, de remplacer. Мне всегда как-то в этом плане везло, потому что он очень разных персонажей играет, и разные образы, и разные состояния. То есть в нем видят продюсеры разных людей, разных героев. Et donc sur Roméo et Juliette, dernièrement, je faisais 4. Например, в Ромео и Джульетте, в мюзикле Ромео и Джульетта, он играл 4 роли, 4 разных персонажа. Remplaçait toutes les semaines 3 rôles ou 4 différents. Каждую неделю он играл разных персонажей, абсолютно разное состояние души. Et c'est un vrai plaisir. И это настоящее удовольствие. Завтра ты грустный, завтра ты веселый, потом ты романтичный, потом ты безумный. Вот. Поскольку у нас все-таки мужской журнал и целевая аудитория у нас мужчины, скажите, какими 5 качествами должен обладать мужчина сейчас? Notre journal il est plus pour les hommes. Donc on a des questions pour vous, Nono. Et de quelle qualité doit avoir un homme? Qualité importante, plus principale pour toi? L'honnêteté. Qualité de caractère. L'honnêteté. Honnêteté. Честность. Ah. Plusieurs, 5. Ah, 5. Yes, excusez-moi. L'honnêteté. Честность. La sincérité. C'est un peu la même chose. Искренность. C'est un peu la même chose. Немного похоже, но тем не менее. Je pense qu'il faut être sincère. Je crois que c'est vraiment le plus important. Для меня, наверное, le respect. Уважение, искренность и честность. Et faut être fort quand même. Нужно быть сильным, безусловно, потому что мужчина должен быть сильным. Et il faut profiter de la vie. И нужно просто жить. Это да, и получать удовольствие от жизни. Что нужно просто жизнь, потому что жизнь у нас всего одна, к сожалению. Donc c'est le plus important. Oui. On vit qu'une fois. C'est vrai. Это правда. Profiter de la vie. Profiter de la vie. Я думаю, на этом мы можем закончить. Большое вам спасибо. Merci beaucoup. Что вы согласились дать нам интервью. Надеюсь, вам все понравилось. J'espère que tout a été bien. Oui, très bien. Parfait. Надеюсь, что вы будете довольны просмотром. On espère que dès que tu vas voir cette interview, tu seras content. И желаю вам потрясающего концерта, чтобы вы получили Et je vous souhaite un très bon concert. Всю ту энергию, любовь, которую хотят отдать вам ваши зрители и поклонники. L'énergie des gens et de leur amour. Super. Merci beaucoup. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Спасибо.